Всем привет, это Андрей, и это 4-й день моего бросания курить. Сегодня решил попробовать использовать микрофон, надеюсь, будет со звуком получше. Вот, кстати, удивительная штука, никогда не был видеоблогером, поэтому не понимал каких-то там нюансов и еще что-то. Соответственно, сейчас копаюсь с видеоредакторами и буду стараться сделать какие-то интересные более-менее выпуски. Вот, извините, здесь мой кот просто подошел, Матвей. Вот, ну иди сюда, Матюнь. Ну ладно. Значит, что касается сегодняшнего дня. Сегодня все безумно бесило, раздражало. И я понимаю, что это реакция моего организма на бросание курить. Ну ничего страшного, будем тянуть эту лямку, переживем. Также появился легкий кашель, но опять же читал на форуме, что это именно из-за очистки легких. Ну, что не может не радовать. Да? У меня чистятся легкие, кашель будет там завтра, послезавтра, потом он сойдет на нет. Кстати говоря, если вы меня смотрите и вы бросили курить, только по чесноку, напишите, пожалуйста, что вы делали для того, чтобы вам было проще и легче. Потому что мне это действительно очень важно. Ваши комментарии можно оставить под видео. Соответственно, завтра у нас с вами выходной. Завтра 9 мая, большой праздник. Об этом мы поговорим завтра отдельно. И я остаюсь дома. Кстати, дома мне бросать проще, нежели на работе. Потому что там курящие коллеги. И иногда возникают нехорошие мысли, да. Там пойти, постоять, курнуть, еще что-то. Ну, честное слово, ни разу не поддался. Стою как кремень. Что касается моего обещания взвеситься. Вчера совсем забыл. Сегодня взвесился. Вешу я 82,5 килограмма. Сегодня 8 мая. Соответственно, давайте следующий контрольный взвес будет 18-го. Ну, посмотрим, что там. Есть я стал больше, я есть стал чаще. Ну, не знаю, к чему это приведет, посмотрим. В принципе, наверное, по сегодняшнему 4-му дню бросания курить, наверное, все. Решил еще сделать небольшую заставочку. Вставочку точнее. Посмотрите, понравится вам или нет. Я лично бросил, не курю. Я бодрый, полон сил. Родной Минздрав, благодарю, что предупредил. Курильщик, извини меня за грустный каламбур. Куренью с нынешнего дня объявим перекур. Курение — это я. Это вставочка. А вот теперь точно, ребят, все.